Сейчас послушаем, что она говорит. Давайте, полетели. минутка, ребята. Полный хуйни. ты дома, нахуй. Ты играл, какие жесткие На каком ты месте, Жень? На девятом. Ну, так правильно. А я к я пришла, чтобы твоя команда немножко расслабилась, успокоилась, не за этой твоей мечтой, понимаешь? Типичная девушка. Несет типичную хуету, как для обычной типичной девушки, блядь. Ничего такого. Просто слушайте дальше, слушайте дальше. Я буду комментировать то, что она Если вам будет что-то непонятно, что она несет, я буду вам это расшифровывать, понял? Что <Станк> я не так сказала? Да, тут типичность в моих словах. Конкретно. А что ты не понимаешь? А я, я сука, я а не понимаю, и не вочины, да сука, за что это стыдно, понимаете? Сиди в очков, я хочу по лобски. И короче, понимаете, он что он говорит полную хуету в мою сторону, и ему стыдно дивиться мне глазами на да, девочки, чтобы это говорить просто. Ага, я понял. А ты мне скажи, пожалуйста, ты какого хуя отвлекаешься на своей работе, ебать? Ты, ты фиш за свой, давай, работай. на клиента, блядь. На клиента работай, блядь. Я работаю, блядь, ты про что я работаю? Где работаешь? Ты пиздишь с телефоном, блядь. Вместо того, чтобы работать, блядь. А ну кофе мне сделай, американо с молоком. Да ты, блядь, да ты, Василий. Поверь сюда. Нафига мне организуй. Приплёжь, кофе мне Я кофе, не не организуй. Кофе мне организуй. Ну что ты, две перчи, один молот, один молот, один молот, один О, отлично. Настя, сюда. О, Две перчи у вас есть, да? У, -у. у вас есть две перчи? Нихуя че. Крис, Касан, а что же будешь делать с этими перчатками? Ничего, вы будете гореть. Ребята, опять же, блядь, опять роз, юбка. Юзи, спасибо, Сонечка, спасибо, что ты, ребята. Три розы. Я говорю, пришла, чтобы ты его спокойно, хорошо, я к дому, Анастасия, спасибо. Так а что мне не поставим? Нет, братан, здесь не ставим перчатки, потому что перчатки не дает. Здесь не ставим, по возможности отыгрываем на x 2 Здесь не ставим перчатки, почему? Потому что, блядь, ну, он перчатки не дает. Они, вы же знаете, кто это, это же, блядь, ну, типичные бредоносцы. Бредоносцы, типичные бредоносцы. Хорошо, что они рогоносцы, понял, Женя? Не рогоносцы вы. Дуарь, спасибо большое, них от души. Я прийшов на базар, а що значить, йому за це нічого не буде. А що мені буде за це? Я не розумію. Ну, потім побачиш, щось покажу. Шесть секунд, ребята. Ну, що буде мені? Що буде мені? Вода, привіт. Ти мені крісіни аяда в кофе блядь, подальєш. Так, да, да. так. Я не, не стільки стопа. А це ми будемо вже танкувати, як угроза, розумієш? Угроза а что это было вино? Я на девятом месте 0 вино. С кем ты там играл? Кто ты был уже попустил? Опустил? Савелий. Савелий. Мы Савелий ну, естественно. поиграли. Естественно. Естественно. А, что? а у тебя три С каким ты лохом играл? и большой у тебя три вина. С Юрой Русской войны? Нет? Ну, Русской войны вообще, если не мотивированный, я скажу. Видно, на этом ресурсе. Он немножко отдохнул. Отдохнуть решил, да? Да, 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 да. Там пусть ему не пожарит, он каждый раз говорит, давай подожди, пошел подождать канал, вы все, понял? И видно, что ты в а, а я ему вчера говорил, говорю, я выхожу в эфир. Я выхожу в эфир, говорю, понял? Когда там следующий тильт, Женя? Нам проще да, надо. Блин. А на следующий тильт? Да это не тильт у меня был, это не то, что тильт у меня был. Это а просто, что? блядь, ну просто в падлу, а? Юра куртку не купил, ребята, нет, 16 тонн тут, ковыршагоненько. Просто в падлу было, Белоусов сам сказал, что с тобой скучно, не цикало Ну да, пацаны, мы же ебать одна нахуй сколько тень. У нас же, у нас же как стримы происходят. У нас же так вот мы отключились, сидим, молчим. My dream. Thank you so much. Да, у нас же вообще, блядь, у нас же скука тень, блядь. У нас тут скука тень. У нас тут просто, блядь, ну, блядь, ну, блядь ну, Здесь слово, одно слово говорится в пять минут. Ну ладно, три слова в пять минут говорится. Ну, понимаешь? Начало потапайте, потом ребята X3 и ребята концовка сна. Все, что говорится, конечно, конечно. Это да не, Анечка, это пиздит он, пиздобол он. Да, где я него работа, они я говорят, что говорят, что песок, чебень. Пиздобол он, ребят, пиздобол. Ну, просто не это, не что что он просто перестал общаться в телеграм-канале, блядь. Я с ним в телеграм-канале общался. Я с ним общался в телеграм-канале, ребята, переписывался. Я с ним общался в телеграм-канале. Он общался, он перестал со общаться в телеграм-канале, прикинь, за что, почему, как. Карпаты, Жаня. А? Карпаты, колы. Карпаты скоро поедем, как и договаривались. Скоро поедем в Карпаты, да. Конечно. Кристиан, Сорока, спасибо. Итак, ребята, а где же перчатки наши? В конце-то концов, Настя. Конце да не кому не даешь перчатки со мной? А че, Доля, спасибо большое. Почему не даем? А? Почему? Это же, сука, собаку зайдет на этих тиктоках, блядь. И пытаешься у меня... Почему? Перчатки, блядь. Ребята, да, блядь. Сімейки, так не може тобі говорить. Ну, чи ты соромишся, кого ти стесняешься? кого ти боїшся, Женя, успокойся, свадьба, все нормально, все хорошо. Давай гл глаза, глаза дивиться, ну, я нормальный люди. Нет, нет. Настя, привіт. Для чого він козу спалив? Настя, наст, Настя, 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 Настя. Тут я просто прочитаю комментарий з чата, тут чоловік інтересується. Скільки в неї коштує від смоктування Это кокс? Это КамАЗ. А, КамАЗ, ебать. Ну у вас тут, блядь, все больше и больше, сука, долбоебал просто. Я не могу, сука, лучше. Ладно, братец. Кристи, Касан, братан, всех благ тебе. Огромное спасибо тебе за поддержку, мужик. Всего доброго тебе. Спасибо большое. Да-да-да.

Нет, ну ты пробовала хоть раз не смакивать яйца. Да Нет, реально. Хорошо, Женя встреча, просто бегала сексова, а ведь смокты яйца. Конечно, конечно, однозначно, да. Ну я думаю, что это деньги коштовать. Ребята, x 2 Ну нет, при чем тут? Я говорю, ты это не ты не за деньги ты это не делаешь. Ну вообще, это за штука было такое? Нет, не было, не было. Никогда, а чего? Да ну, что ты не знаю, но это интересно. Что ты не знаешь? Да ну что ты не знаю, как бы. Ллечка постер что-то не знаю, надо будет Юльки спросить. Там было, там и так, сто процентов. Класс. Нормально ты уже не аудитория, честно, такие вопросы задавать. У меня охуенная аудитория У меня, у меня охуенная. Они, они с черным юмором, они понимают черный юмор, ебать, понял? И я и в то же время не агрессивный. Черный юмор и в то же время не агрессивный. Никогда не видел, чтобы какой-то человечек, который здесь постоянно присутствует, писал какую-то хуйню у кого-то другого, блядь, ну да? Который тоже нормально к нам относится, реально. Ты в черту не... Кажу, Женя, весь смог есть, это не черный юмор, это сексуализированный юмор. Черный юмор тошечки про другая, понял? Ну, тошечки разные, понял? А я вообще тебе говорю, я не конкретно по эту ситуацию говорю, я тебе не конкретно по эту А это конкретно ты про КамАЗа, понял? Эту Короче, понятно. Ты бы ну, а ты хотела попробовать вообще? Знаешь, я так то было с мечтала. наверное, сегодня я, наверное, пройду курсы сначала. Потому что сразу знаешь, а -да. тебе попробовать зачем. Вдруг не понравится. А потом уже... А потом уже попробуешь это, да? Да? Платели там стоят. Понял. А -а -а! А -а -а! Слышишь? Слышишь? Настю! Да, да, да. Настю, а с чем это связано? Что раз ты мучался развариваю на эту тему, знаешь, и мне так подналивает мою кукурузку? С чем это связано? Как ты думаешь, я не могу понять? Почему так? Почему так? Ребяточки, спасибо большое вам от души каждому из вас. Лёлечка, спасибо большое, дорогая, огромное спасибо тебе. Яночка, Сока Владислав, Вовчик, Сом, чат. Всем-всем-всем, огромное спасибо за каждый рост, за каждый лайк. Так. Ну что, 2-0. 2-0 на сегодня, да. на народ. Что-то ты как-то не взлетаешь, я смотрю, блядь, да? Да ну ничего, ничего, лечу, мы тут просто по приколу. Ты собиралась летать или падать, понял? Они тут классные. Я... Мы, по приколу не Ну ты ну, вот если бы не этот эфир бы, да, я бы не узнала, что можно для этого висмаковать яйца. Сейчас придут с ними. Ну, ну, смотри, и... а если бы, если бы блядь, то яйца, сейчас бы не работала, как я. Сидела в дома. Понимаешь? Вот так вот. Привет, Сужика, привет. Женя, помнишь, пару месяцев назад Настя сказала, что через месяц забыли команду? Конечно помню, конечно помню. Конечно, помню, я не хочу ее подъебать, не хочу ей. А знаешь, ты знаешь, не ты... же... Женя, веришь? Может, так и... подожди, летом мы с тобой играли, ты сказала, если ты сказала, что через полтора месяца ты не собираешься в компакт, ты ставишь себе ник, пися королева. Ты помнишь? Да, ты просто не посмотри. Было дело, чат, было Нет, дело. Я так, так я не выхожу, у пофиг, покер. Ты такая королева, вот это вот все, она там что-то сильно будет полной. А, а что ты не выходишь, вопрос? Ты, блин, женщина, ты, ты, не ты, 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 там полку дома не придешь, блядь. А если повисишь, нахуй, сраку чешешь, доставка приехала, что-то пахало. Ты ведь чем занимаешься, не заморачивайся. Я... Потом Че? вопрос решаю об этом все. Э, за документы решаю, за больнички решаю, за такие решаю, за документы решаю, все решаю, понимаешь? Вот ну, это все ты опять на шоу первое делать. Юрка мне говорила обратно, Юрка, Юрка мне а твой ты, муж ты, говорил сука, обратно. Юрка. Розы, Юрка да. мне говорила обратно. говорит, ты нихуя не делаешь вообще, блядь. Что я мало, блядь? Ну что, он только я только, только, только говоришь. Я еду во Львов, Юра, мне нужны мне потребные деньги, блядь. Юра, бедняга, ебать, братан, пиздец. Ебать. Юра, я еду нахуй на море, мне нужны бабки, Юра, ебать. Так вот ты мне скажу, я на Львове, я на море, я там, ну, туда-сюда. я две розы. Да, туда-сюда. Туда-сюда. Одна роза, мать, вот такое, блядь. Жаня, я не знаю. Фу, ты меня бесишь. Все, ты, ты, расстраиваешься, что могу розу подарить тебе, да? Да, да. Реально. Ну, реально обидно. 1, 1, Бля, ты, ты, выходишь сюда очень редко. Ты выходишь сюда очень редко, с тобой не познакомились. Никак не, помогут, не могут, понять, присмотреться к тебе люди. Да. Курточку зажала юрцу. Какого хера? Курточку зажала? Так а что, что значит, курточка, Женя? Ну, блядь, сви у меня нахуй. Теперь тоже зажала. Ну, да. Ребята, и... Ну, он захотел, он умеет, он работает, он работает, он захотел себе. Почему? Он должен себя баловать. Не должен. Ну, как это не должен? он должен попитаться этой энергией, там, дорогой вещи. Знаете, пацаны, вот такую тему, когда вот люди питаются энергией дорогих вещей, и им они после, им после этого хочется, знаешь, как-то еще больше, как-то как то больше там развиваться, где-то суетиться, понял, что получили недорогую вещь. Это типа приятно, знаете, такое вот. Вот и Юрки сейчас бы купил бы себе курточку за 16 тысяч, понял, гривен. Потом бы такой, опа, блядь, ну это охуенно, вот, блядь, хорошая курточка. Блядь, надо вот еще подсуетиться, чтобы я еще мог себе позволить что-то купить. Знаете, есть такое, это точно, такое, такая темка есть, понял. Это как у меня как-то, знаешь, у меня как у меня как вот как-то у меня в моменте как-то все у меня резко поменялось, когда я купил себе машину, понял? Вот у меня как-то взгляд на жизнь вот, резко поменялся, вот, что-то не знаю. Меньше стало у меня какого-то хуйни в голове. Реально говорю, сто процентов. Ей в Египет, ей в Египет надо, какая курточка. Ей в Египет надо поехать, понимаешь? В Египет ей надо, Юра. Какая нахуй курточка? Ты, блядь, замерзни нахуй здесь, пока я буду в Египте загорать. Ты нахуй мерзни здесь, а, блядь. Какая курточка, Юра, блядь? Эксплуатирует, сука, пиздец. Я так сказал, так, так, так она же называется понял? Она же посыпает Ирику в голову. А там мне начинает посыпать. Я думаю, сука, откуда корни растут, понял? Вот какая-то хуйта знакомая, знаешь, они шутки рассказывают все, понял? Думаю, какая-то, сука, знакомая хуйта. Это она, ей берет, тыкает в голову. Ира приходит, и начинает мне сыпать в голову, пацаны. А так он так работает. Я тебе скоро запрещу общаться с Ириной, ты поняла? Ты мне не можешь заплатить ровно нихуя, понял? Я тебе запрещу с Юрой вообще общаться, и, бай, поверь Только мне. хорошо, Женя. Запрещаю тебе выходить в эфир, Женя. Запрещаю. Да. Ребяточки, спасибо большое. Леопарда, спасибо большое, ребят. Каждому из вас огромненькое спасибо. Мам, О, сок, он, вот братан, есть перчатка у тебя, мужик, оставь, пожалуйста. Так, Настюшка, малышка, я полетел дальше, куколка, тебе не гвоздя, ни жезла там, куколка, ну, больше не подашь, вы. А?